Насколько вот сейчас Одесса украинизовалась? Чи чувствуется це, чи не Я думаю, что да, чувствуется. Большинство людей перешли на украинский, ну какая-то часть, по крайней мере, в сравнении с тем, что было до войны. Кому комфортно, переходят, кому не очень, то нет. Потому что больше раздуто, если честно. Для кого как. Есть как бы люди, которые придерживаются конкретной позиции, что все должны говорить чисто на украинском из-за военного положения. Но те, кто привыкли просто общаться на русском языке, им сложно перейти. Как бы, поэтому я тут как бы, никого не осуждаю, ни тех, кто на украинском, ни тех, кто на русском общается. Я сама на русском говорю, потому что мне это комфортно. Но как бы, если работаете в заведении, то да, лучше все-таки переходить на украинский язык в работе. Я работаю так же само, как бы всегда общаюсь на украинском. И если со мной кто-то, то я тоже на украинском, потому что я же понимаю, что это зона комфорта человека. Сколько от у вас в чье чьи мог не захолом? Одна девочка, все. Только вот одна девочка, и то вот познакомилась, она просто не с Одессы, изначально приехала, только она разговаривает на украинском, больше нет. А вы, как, знаю, это чи залишаетесь? Да, да. Когда кто-то со мной разговаривает на украинском, я автоматически перехожу. Просто росла в семье, всегда все на русском говорили, у меня никто вообще не говорит на украинском, поэтому да.